Какая же скорость интернета нужна для проигрывания различного контента? Например, IPTV, YouTube 4К, торренты онлайн различных размеров или стриминговые сервисы. Будем с вами разбираться в этом выпуске. Поехали! Ребят, сзади меня вы видите подключенный вот у нас роутер Kinetic Ultra, и плюс у нас есть Yugus AM6 Plus, который тоже подключен к этому роутеру. Мы видим, что у нас вот сейчас потребление сети 15 килобит, это значит, что у нас ничего сейчас не потребляется. Мы будем с вами тестировать двумя методами. Первый — это исследовательский метод, и второй — это, знаете, как в исследованиях есть моторный метод, да, в бензиновой теме, то у нас здесь будет исследовательский и фактический. То есть мы с вами возьмем два метода измерения скорости. Первый — это мы на полной скорости в 1000 мегабит посмотрим, сколько потребляет с учетом наполнения буфера тот или иной сервис, например, YouTube 4К. И после этого мы с вами возьмем, обрежем скорость до битрейта возможного видео и посмотрим, сколько нам минимально необходима скорость для проигрывания определенного контента. То есть мы получим минимум и максимум. При этом я вам хочу сказать, что полученный минимум, на него опираться достаточно трудно. Почему? Потому что это должна быть полностью выделенная линия для вашего ТВ-бокса, либо для вашего смартфона, либо компьютера, где вы потребляете этот самый контент. Почему? Потому что если у вас в сети есть второе устройство, третье устройство, четвертое, и вы начинаете туда добавлять какие-то сервисы, кто-то там, например, в зале смотрит торрент 4К на 100 гигабайт, и вам необходимо потреблять, например, 150 мегабит интернета, а кто-то начинает смотреть в другом месте YouTube 4К, то вам, само собой, необходимо будет получить определенное количество трафика именно конкретно на ваш ТВ-бокс. Слушайте, но есть у нас формула идеального интернета для воспроизведения. Это, грубо говоря, битрейт потока или битрейт видео, умноженное на 2 и 3. Это будет идеально, это с учетом наполнения всех буферов. А вот что у нас фактически получится, мы с вами сейчас узнаем. Подписываемся, нажимаем колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши самые интересные обзоры. Обзор будет достаточно долгий. И в конце советую дождаться резюме, чтобы вы увидели наши все замеры с минимальной и максимальной скоростью. Начнем мы это все с сервиса YouTube. Тестируем 4К 60 FPS без HDR для начала. Здесь мы будем с вами видеть максимальную скорость с учетом загрузки всех буферов. Стартовый буфер плюс буфер посреди, допустим, измерения. Для этого нам нужно дождаться, вот, допустим, у нас есть сейчас максимально вместе с пиком 60 мегабит в секунду. Здесь отображается у нас цифра пиковая, которая была максимальная для текущего графика. Ждем окончания графика и поймем, сколько он у нас займет. То есть мы должны с вами пропустить пик. И мы видим, что 45 мегабит это вот средняя скорость, то есть идеальная с буфером 60, не идеальная, то есть 45 мегабит. В принципе, это будет идеально. Мы ставим 45 мегабит. А теперь мы должны с вами выяснить минимальную скорость, которая необходима для проигрывания такого YouTube. Тот же самый ролик. Выберем видеоформат 4К 60 FPS, это по идее 2156 Mbps. 4К 60 FPS без какого-либо битрейта, без какого-либо HDR. И мы ставим с вами ограничение в 22 мегабита. Сохраним. В системном мониторе у нас сейчас виден график. Мы запускаем с вами ролик. И зачем мы должны с вами наблюдать? Вот у нас есть так называемый буфер size в секундах. То есть, если он сейчас неизменный, то значит скорость пока что достаточная. На текущий момент у нас там идет 20 мегабит приблизительно скорость. Мы сейчас подождем график и будем уменьшать. Посмотрим. Ага, буфер растет или держится. Значит, нам необходимо еще уменьшить скорость. 22 это много. Давайте поставим с вами 19 мегабит. Наблюдаем за буфером. Буфер должен начать уменьшаться. Когда он начнет уменьшаться, это значит уже вот он пошел уменьшаться 14
13, ну дождемся до 1, я вам покажу, что происходит, когда не хватает интернета. 19,7, он не доходит до такого буфера. Ставим, давайте 15 мегабит поставим. Смотрим фактическое потребление и наблюдаем за буфером. 15, 14, пошло на уменьшение, 13, 12, все, это уже минимальная скорость. Нам необходимо, чтобы буфер не падал. Мы видим 15,1 у нас здесь есть, 16 мегабит. То есть мы должны с вами держать буфер, вот он начал совсем уменьшаться. 15 мегабит для 4К мало, поэтому это должно быть 17 мегабит. Давайте. И наблюдаем. Все, буфер пошел набираться, он должен набраться до 16 секунд, по идее. Мы понимаем, что 17 мегабит это минимальная скорость, которую мы с вами должны иметь. Все, он добрался, буфер набрался и держится. 18, 17, 16, 17, 18. И он будет теперь уменьшаться вниз-вверх. Это мы словили с вами правильную скорость. Все, минимально зарегистрированная скорость 17 мегабит. Но опять же, это должна быть выделенная скорость для одного устройства. Теперь мы с вами должны понять, какая скорость у нас необходима для проигрывания 4К 60 FPS, но с HDR. Выбираем HDR, это поток 29,2 мегабита, VP9.2 HDR. У нас сейчас буфер маленький, оно тормозит, мы понимаем, что скорости у нас нет, и канал загружен. 29 мегабит, я думаю, что нам хватит приблизительно 25. Ставим 25 мегабит, пошло проигрываться, смотрим на буфер. Сейчас у нас потребление было пиковое 25 мегабит, то есть он наполнил буфер, буфер сейчас 15 секунд, 14, 11, то есть 25 мегабит нам не хватит, падает у нас скорость. Все, пошло буферинг, видели? И он у нас висит. 25 мегабит мало. При этом у нас полный график на загрузку. 30 мегабит дали, повысился график, 30 мегабит в секунду. Он сейчас наполнит буфер. Вообще-то я по-хорошему перезапущу его. Так, буфер на 1 секунду, он у нас не заполняется. Это значит, что он играет сейчас конкретно потоковое видео. То есть буфер не увеличивается. Мы с вами четко вообще попали в 30 мегабит. 30 мегабит, если бы мы сейчас видели, как у нас график такой, тын-тын-тын-тын, это значит, что у него нет скорости на наполнение буфера. То есть буфер size 0, даже уменьшился немножко, провалился. Давайте. Нет, 30 мегабит вполне... Не. Мало. Сцены меняют. А знаете, вот здесь мы с вами столкнулись с очень интересным эффектом, почему, допустим, при битрейте в 29,9 нам не хватает скорости. Потому что в динамичных, давайте ставить 32 мегабита, это будет граничная скорость, полученная уже опытным путем. 32 мегабита у нас по сути больше, чем 29. Но при среднем битрейте 29 на светлых динамических сценах битрейт будет повышаться, на темных статических опускаться. Это значит, что вот мы с вами имеем битрейт 29 мегабит, но нам необходимо 32 для того, чтобы проиграть его с буфером. И буфер у нас держится сейчас на 2 секундах. 2-3 он потихонечку наполняется. То есть мы с вами угадали с 32, вообще 31 хватило бы. 32 мегабита мы ставим минимальную скорость для проигрывания 4К с HDR. А сейчас я вам покажу, какую же максимальную скорость берет 4К HDR для идеального проигрывания со всеми возможными буферами. Мы убираем с вами ограничения и сохраняем. Идем в график в наш. И видим, что у нас сразу буфер наполнился на скорости 175 мегабит. То есть он сразу хватанул 175 мегабит. Ну это, конечно, буфер, нас он не интересует. Давайте мы рестартанем его. Все, буфер прошел, и мы с вами имеем сколько? И мы увидели на графике 60 мегабит. В принципе, так и запишем. Мы пропустили все уровни буферизации и получили 60 мегабит для мега комфортного просмотра. То же самое мы с вами сейчас проделаем для YouTube 1080p. Итак, 1080p 60 fps идеальные условия для проигрывания с HDR это 15 мегабит. Идеальное запишем 15. Идеальная скорость для проигрывания 1080p 60 fps без HDR 10 мегабит.
А вот с минимальной нам придется поморочиться. Если у нас заявлено 3.72, то это скорее всего в районе 4 мегабит мы должны с вами обеспечить ее для проигрывания без HDR 1080p. Для YouTube 1080p 60 FPS с HDR мы поставили ограничение 8 мегабит. Пробуем. Наблюдаем за буфером. Буфер более чем прекрасен, поэтому 8 даже много. У нас получается такая вот ситуация. Ставим 7 мегабит и наблюдаем за буфером. Буфер потихоньку начал опускаться. Все-таки 7 мегабит мало. То есть он начал, было 16, 14, 15. Сейчас посмотрим на его поведение. Но, скорее всего, это 8. Да, вот он прыгает с 16, опустился до 14. Это 8 мегабит. Минимальная скорость для проигрывания 1080p с HDR. Для Full HD YouTube без HDR в 60 FPS мы поставили ограничение 4 мегабита. Наблюдаем за буфером. 4 мегабита. Отмечаем. По YouTube я закончил тесты. 720p мы уже не рассматриваем, потому что ниже интернет я вообще не рассматриваю для ТВ-бокса. До 720p вообще, по-моему, на мобильных сетях работает. Сейчас мы уже немножечко посидели, я тут расписал следующие тесты, мы продолжим с торрентов. Торренты — это самая больная тема, и очень часто ко мне обращаются подписчики, пишут: у меня 100 мегабит, а аватар 100 гигабайт не играет. Ведь у него битрейт-то всего лишь там 80 мегабит. Мы сейчас с вами смотрим на аватар, и мы видим, что 100 гиговый торрент имеет битрейт 86 мегабит. Так вот, та формула, которую выводил наш канал, это битрейт умноженный на 2,3. Если вы не верите, давайте сейчас проверим, запустим системный монитор без ограничения. Вот у нас как раз 5 мегабит в секунду, тут какой-то пик, он нам вообще никаким образом роли не играет. Запускаем, да вот в принципе на руторе тот же самый 85-92. Будем использовать именно TorServe плюс Vimeo. Запускаем с Vimeo Media Player, и вы сейчас поймете, в чем фишка именно буфера вместе с Vimeo. Пошел проигрываться 100 гиговый торрент. Мы видим, что у нас пошло заполнение буфера. Пока что мы имеем 67 мегабит и как бы 73 пошло набираться. Пусть немножечко поиграет. Пиково пока что у нас было 90, это уже больше 86. Так вот, пока он там чего-то проиграет, я вам расскажу. Дело в том, что с фильмами там, вот если с YouTube был плавающий битрейт, то с фильмами еще все более интересно. Если битрейт 86 мегабит, то в каких-то сценах, вот мы с вами увидели, мы уже в пике получили 100 мегабит, то в фильмах большие динамические сцены, вот мы в пике получили даже 150 мегабит. У нас было 150 мегабит в пике. То есть Vimeo у нас начал отбирать. В коде это будет совсем по-другому. Вы видите другой график. Сейчас проходит наполнение стартового буфера. То есть получается, что в темных сценах он будет ниже 86 мегабит, а в светлых он может доходить до коэффициента 1,5, 1,6. Если с учетом буфера, то как раз и получается вот этот вот 2,3 коэффициент, то есть вы должны будете битрейт умножить на 2,3, получить идеальную скорость. Минимально возможная скорость, вот мы получили с вами в пике 200 мегабит. То есть вы представляете себе, в принципе, смотрите, 86 Mbps умножить на 2,3 это 197,8 мегабит. То есть это самый идеальный вариант проигрывания этого 100 гигового торрента. Это как пример на 86 мегабит. Сейчас мы с вами выставим ограничение, посмотрим минимальную скорость. Но даже на 100 мегабитах, если мы запустим, то мы вот этих вот пиках заполнения буфера получим фризы. Когда мне говорят, что они на 100 гигах, допустим, проигрывают что-то, то вполне вероятно, что либо торрент не тот, либо провайдер отдает немножечко больше, чем 100 мегабит, и это факт. То есть в данном случае необходимо проверять через Magic iPerf. Это обязательно. Тогда вы увидите реальную скорость. При этом на какой-нибудь публичный сервер в Амстердаме таковые существуют. И в-третьих, бывает такое, что ставят люди буфер дикий, он там грузится полчаса, потом смотрят полчаса и делают вывод, что за полчаса нет затыка, поэтому у нас все нормально. Но потом начинаются какие-то большие светлые сцены и начинается чехарда. При этом, вообще, чем больше скорость интернета, мы с вами сейчас проверяем, давайте свернем эту штуку, мы с вами сейчас проверим возможность перемотки. Чем больше
интернет скорость, тем лучше он перематывает торренты. Давайте выставим с вами, например, на час 34 и ждем, пока у нас пройдет буферизация. Вот у нас перемотка произошла, торрента онлайн, и пошло проигрывать. Сейчас посмотрим пиковое значение. То есть у нас сейчас идет 92 мегабита, все отлично играет. Но пошел опять же набираться буфер после переключения 109 мегабит. И смотрим опять же среднюю скорость. 112. То есть у нас на 100 мегабитах данный фильм уже играть не будет. У нас стартовый буфер уже закачался. Ну как ни крути. То есть это 100 мегабит должно быть конкретно выделено на один ТВ-бокс, на одну линию. Никакие больше устройства в этой сети ничего не должны делать. Вот видите, темная сцена, не динамичная. Здесь битрейт от 60 до 100. Давайте еще мотанем с вами. Куда-нибудь, где уже бои шли такие активные. Все же помнят фильм «Аватар». Вот у нас опять темная сцена. Да что ты будешь делать? Давайте дальше мотанем. И заметьте, что, во-первых, нужен мощный ТВ-бокс. Вот светлые сцены пошли. У меня сейчас Yugus AM6 Plus на 1000 мегабитном интернете с Kinetic Ultra. И в таком сочетании, конечно, я перематываю торренты мгновенно. Я и смотрю их отлично. И мы здесь с вами имеем сейчас вот, ну, пиковый у нас был 200 мегабит для плеера Vimo. У нас здесь вот эти вот падения в рост, но минимум, который мы видели здесь, это 100 мегабит. Это было, то есть, даже не подходи. Мы поэтому запишем, что идеальная скорость у нас, давайте, аватар 100 гигабайт, битрейт 86 Mbps. Вон, видели, у нас скакануло опять 200 мегабит. Опять 200 мегабит было. То есть, ну, честно говоря, для меня это важно, чтобы у меня вот фильм шел без затыков. Идеальная скорость 200 Mbps. Все. Это факт. То есть, если мы на текущий момент остановим наш фильм и установим с вами ограничение в 100 мегабит на данный Yugus, сохраним, а затем запустим тот же самый аватар, и неважно через что, через Vimo, через Kodi, то мы в пике с вами получим при любом раскладе тормоза. Давайте с вами пробуем на том же самом Vimo медиаплеере. То есть тут разница в чем? Будет у нас буфер наполняться... Все, мы получили сразу же фриз. То есть 17,7 мегабит. Давайте ждем. Посмотрим, как буфер не наполняется с той скоростью, с которой нужно. Ждем. Интересно, что происходит. Вот у нас пошло стартовые у нас какие-то кадры, все нормально, буфер у нас не набрало, потому что не хватило скорости, допустим, не было возможности у него хватануть в 250 мегабит, и поэтому смотрим вот начало до каких-то моментов с каким-то переменным битрейтом, нет у нас скачков, буфер наполняется постепенно. 73 мегабита сейчас проигрывается, 76. И пошли фризы. Начинают мелкие, вот они, пошли профризовки. У него нет достаточной скорости, чтобы сейчас стартануть, добрать из буфера, допустим, со скоростью там в 150 мегабит, ну, там по 200 мегабит, чтобы взять сейчас буфер и потом из него проигрывать. А потом, потому что здесь сейчас очень битрейтовая сцена. Вот видите, он уперся в 100 мегабит максимальный и все. То есть он сейчас показывает 100 мегабит. И вот ему просто тупо не хватает буфера для того, чтобы всю эту сцену развернуть. Все, мы имеем, что имеем. Провал. 90 мегабит максимально мы с вами берем. Вот вам и 100 мегабитный интернет. Когда мне говорят, что 100 мегабит достаточно для супер больших торрентов, не верим. Оптимальная скорость для такого торрента, как я уже говорил, битрейт умноженная на 2,3. Это будет самое оптимальное, потому что пиковое наполнение буфера вы видели. Да, при 100 гигабайтах мы можем с вами установить буфер, допустим, там в гигабайт. Да, в гигабайт можем установить буфер и будем его потихонечку подтягивать. Иногда будет протормаживать, но вы сможете смотреть. Но в данном случае 100 мегабит нам мало для просмотра 100 гигабайтного торрента. Так как мы с вами стартанули фильм, мы можем с вами сейчас снять ограничение и посмотреть уже без наполненного буфера, чтобы он выровнялся, насколько у нас будет максимальный битрейт. Но здесь тоже, понимаете, вот в чем вопрос. Я не могу определить минимальную скорость, необходимую для проигрывания торрента, потому что, ну, сцена сцене рознь. Там, где много людей, много движущихся объектов, всегда битрейт будет выше. То есть сейчас вот он пошел буфер вверх, он вроде бы воспроизводит нормально. Давайте подождем заполнения. Вот, пожалуйста, 150 мегабит. Вот он взял буфер.
150 мегабит и пошел с ним работать. 100 прием, 95, нет, ребят, все равно 150, я считаю, это минимальный для супер тяжелого торрента 4К. 150 минимум мы и будем ставить. И для того, чтобы проверить нашу теорию, я предлагаю проверить ее на Gemini 4К 60 FPS. Это будет, ну, просто идеальное сравнение. У нас сейчас нет ограничения. Мы выберем Gemini потяжелее. Вот, например, с битрейтом 97-65 мегабит. Мы с вами должны понимать, что для такого битрейта умножить на 2,3 нам нужно будет 223 мегабита. Давайте смотреть, сколько он потребит. Я думаю, что он, наверное, в пике еще больше затянет. Получается, а минимально у нас 150. Ну вот мы сначала проиграем без ограничения, потом поставим 150 и посмотрим, будет ли он играть точно так же. Давайте стартуем. Выбираем все тот же самый Vimeo, раз мы уже на нем начали все тестировать. И смотрим, что у нас будет сейчас на старте, в пике и, в принципе, выясним. А вот теперь мы с вами еще получаем ситуацию, когда торрент не играет. У нас есть хорошее сочетание. 1000 мегабит интернет, мы имеем с вами мощный ТВ-бокс, мы имеем с вами нормальный канал, но мы видим, что у нас сейчас наполняется очень медленно буфер. Почему? Потому что раздающие некачественные. Такое тоже бывает. Ну вот видите, у нас сейчас этот торрент на 80 гигов конкретно затыкается. В пике он взял 150 мегабит, как бы вкладывается в наши расчеты, но ему явно мало скорости. То есть 150 мегабит для нашего такого торрента достаточно маловато. Хотя он должен сейчас побуферить и набрать буфер в конечном итоге, либо раздающий появится и перестанет тормозить. Но здесь вот именно качество раздающих, обычно это вечером лучше качество, когда люди включают свои компы, либо ночью оно лучше. Ну давайте, вот сейчас вроде пошло. Смотрим, 150 мегабит у нас было в пике. Но то, что 100 мегабит уже не хватит, мы с вами видим, потому что у нас идет 125, 111, 123. То есть это при битрейте. Вот когда мне говорят, там битрейт видео 97 Mbps, это нужно 100 мегабит. Нифига, ребят. Вот мы уже с вами видим, что 100 мегабит нам просто-напросто не хватит. 150 мегабит. Давайте выбирать более динамичную сцену. Сделаем перемоточку с вами, посмотрим, сколько он возьмет на буфере. Но видите, мы вкладываемся в нашу формулу, что минимально 150 мегабит нам необходимо. Но как только у вас появится что-то в сети, то пиково вам в любом случае, вы хоть убейте, 200 мегабит это будет железно надо. Ой, черную сцену выбрали. Оп, 200. У нас есть буфер 200. Я вам говорил, что в динамичных сценах, то есть моя формула идеального воспроизведения торрента 4К онлайн, она неизменна. То есть вот 200. При этом, если я, допустим, на этом моменте сейчас, вот давайте мы перемотаем буквально на пару минут назад, сейчас включится перемотка. Если я, допустим, здесь поставлю 150 мегабит, то в этом пике оно все равно не выдержит. То есть мы с вами будем иметь на M2TS файле 200 мегабит. Однозначно он будет добирать буфера. То есть минимальный 150 для 4К такого торрента, максимальный 200. Все, мы с вами это дело определили опытным путем. Хорошо, давайте выходим. Но давайте проверим такую же формулу. Вот такой вот интересный у нас списочек получается. Коди я удаляю, с Коди мы не будем сегодня морочиться. С Коди мы, наверное, выпустим отдельный выпуск. Почему сравним Коди и Vimeo отдельно. Сегодня у нас очень получится огромный выпуск. Давайте же проверим нашу формулу на торрентах в 1080p. Возьмем все те же самые, допустим, Аватар в 1080p. Там очень много раздающих. Мы имеем, например, давайте Gemini. Вот мы если уже включили Gemini, 10 мегабит, 10 гигов, битрейт 12,66. Умножаем на 2,3. Нам необходимо 30 мегабит для комфортного проигрывания. Это комфортного. Стартуем. На том же самом Vimeo Media Player. Пошло. Смотрим на наш кинетик. В пике видели? 101 мегабит было. Ого! Но, чтобы вы понимали, он просто брал максимально возможный буфер, и сейчас он будет в ноль. То есть мы, когда с вами сейчас обрежем на 30 мегабит, пропустим буфер, посмотрим, сколько он потребляет в среднем. То есть на стартовый буфер на маленьких торрентах ориентироваться вообще не нужно. Мы видим, что у нас скачки до 50 мегабит, но это не значит, что мы не уложимся в эту формулу. Давайте просто-напросто во время воспроизведения поставим скорость, сюда ограничение
в 30 мегабит. То, что мы с вами рассчитали. Ограничение скорости, мегабиты 30. И посмотрим на то, как поведет себя буфер. Так, ограничение в 30 мегабит, по идее лесенка просто-напросто должна сгладиться, и все. И мы все равно комфортно сможем это все дело проигрывать. Что и требовалось доказать. Но как определить минимально необходимую скорость? Мы должны с вами сделать лесенку абсолютно плавной. То есть для этого мы поставим с вами сейчас ограничение скорости в 15 мегабит происходить. Все, ограничение 12 мегабит, по идее, сейчас должна сгладиться у нас наша прямая. Есть такое дело. Пусть немного проиграется, и мы с вами вернемся, буквально посмотрим, что же он у нас на 12 мегабитах смог вытянуть. И мы видим, что наша полоса абсолютно стала ровной. Но что же будет на каких-то сценах, которые у нас динамичные и достаточно быстро меняющиеся? Для того, чтобы это выяснить, мы с вами сделаем перемотку. И вот, в принципе, в ограничении 12 мегабит мы уже, наверное, и перемотку сделать не сможем. Все, мы повисли. Не, в принципе, начал воспроизводить. Висим, он набирает буфер. То есть получается, что у нас есть пиковый битрейт, который при ограничении не дает. И этот битрейт составляет, вот по нашим расчетам, до 50% от номинала битрейта фильма. То есть фактически нам необходимо будет с вами иметь здесь, если мы умножим 12 умножить на 1,5, мы получим 18 мегабит. То есть для беспрепятственного воспроизведения данного фильма нам необходимо будет 18 мегабит. Мы даже сможем что-то с вами поперематывать. Давайте системный монитор. Вот у нас пошло повышение трафика. Давайте немножечко перемотаем на какую-нибудь сцену такую себе интересную. И здесь мы даже начали перематывать, то есть все отлично. Я готов прорезюмировать проигрывание торрентов. Смотрите, мы даже запишем с вами, можно в принципе это все останавливать, пока он там буфер набирает. Что скорость, идеальная рассчитывается битрейт умножить на 2,3, минимальная равно битрейт умножить на 1,5. Это у нас получается скорость идеальная, это вообще просто бомбически, вы просматриваете. Минимальная это для проигрывания без затыков. Возможны проблемы с буферизацией при перемотке. То есть при идеальной вы можете спокойно мотать, но при этом всем вы должны понимать, что вам необходимо иметь достаточное количество раздающих. То есть мы сейчас запишем с вами еще Gemini в этот список, который мы проигрывали на 10 гигабайт. И минимальная скорость нам нужна была 18 для беспрепятственного воспроизведения. Максимальная у нас будет 30. И получается, что у нас есть с вами зависимости. Зависимость мы вывели в таблицу. Есть у нас размер Mbps. Это вы можете посмотреть именно, допустим, в битрейте файла, в битрейте самого описания фильма. И есть размер. Размер, сразу говорю, приблизительный. Мы, в принципе, брали из того, что мы наблюдали. Все зависит от кодека, поэтому он может варьировать. Но мы отталкиваемся конкретно от битрейта. И скорость необходимая, минимальная для хорошего воспроизведения и идеальная. Теперь нам осталось быстренько проверить IPTV. И вот больше ничего проверять не хочу, потому что стриминговые сервисы, например, тот же самый Netflix, в нем есть тесты для потребления. И для воспроизведения 4К Netflix понадобится вам не более 25 мегабит. Ну, вот так вот сложилось. Допустим, тот же Megogo, ну, хотите запущу, будет понятно, что для фильма в том же 1080p, да, для любого фильма, вам не понадобится большого битрейта, потому что обычно в стриминговых сервисах все это ужатое. Если у вас есть, допустим, мощности для воспроизведения хотя бы минимальных торрентов, то поверьте, здесь у вас будет тоже хватать мощности. Вот мы, например, 1080p в пике получили для буферизации 20 мегабит, а потом он начинает уже прыгать по буферу. Тут я думаю, что для Megogo нам необходимо будет не более 10-15 мегабит, это железно. То есть 10-15 мегабит спокойненько можем смотреть в стриминге. Нас больше интересует теперь IPTV. Ну, давайте я запишу вам стрим-сервисы. Стрим Megogo, 1080 фильм, 20 мегабит Bitmax,
И минимум давайте поставим ему 5 мегабит и посмотрим, сможет ли он воспроизводить дальше 1080p фильм с таким вот ограничением в 5 мегабит. Давайте 5 мегабит, нажимаем сохранить и смотрим. Системный монитор в 5 мегабит, он спокойно проигрывает 1080p фильм. 5 мегабит поставим. Ну, конечно, я бы советовал иметь 20, потому что он его потребляет в пике с буферизацией 20, чтобы у вас не было затыков в случае проседания этого самого канала. IPTV оригинальные каналы. Вот здесь мы будем все проверять только в коде. И я вам объясню почему. Если я сейчас запущу телевизор и посмотрим на потребление. То есть HD канал в 50 FPS без ограничения, допустим, скорости, он будет у вас брать буфер до 100 мегабит. То есть вот мы видим до 100 мегабит, это для комфортного воспроизведения, и потом он будет прыгать. И это свойственно всем IPTV плеерам, то есть для того, чтобы выровнять буфер, мы с вами будем долго и нудно ловить, поэтому мы с вами спокойненько идем в коде. И в коде выясняем уже нормальные скорости, потому что коде так не буферизирует IPTV. У меня здесь уже записаны. Вот у нас есть оригинальный HD, это в 50 FPS, без непережаток. И смотрим на то, сколько нам, сейчас пройдет вот этот вот у нас пик буферизации, посмотрим, сколько нам необходимо для комфортного проигрывания. Здесь мы не будем выяснять минимальную и максимальную, мы возьмем среднюю комфортную скорость для проигрывания контента. И плюс посмотрим еще 4К каналы IPTV. Нам понадобилось 25 мегабит в пике. В среднем у меня сейчас капает он 6 мегабит, отъедает. И в принципе это комфортно для HD каналов. В 50 FPS мы можем поставить сейчас тогда, получается, 6 мегабит. Это то, что я вижу. Ставлю ограничение 6 мегабит. И смотрим, что у нас из этого получится. По идее, график у нас должен сейчас выровняться, а канал должен продолжать воспроизводиться. Что, в принципе, и требовалось доказать. Хотя у нас здесь падает и 3,6, 5,3. Ну вот 6 мегабит, я считаю, что это нормальная, так, IPTV 50. Да, график у нас выровнялся. Если мы на той же скорости с вами включим, например, Евроспорт 4К, то на 6 мегабитах, я думаю, нам не хватит скорости для того, чтобы его вытянуть. А ну давай, покажись. 4К канал. Да, он пошел сильно буферить. Поэтому я думаю, мы с вами отпустим сейчас наш девайс в свободное плавание. 4К канал пошел воспроизводиться отлично. Конечно, он на пике взял 30 мегабит буфера. И будем смотреть, сколько он у нас будет сейчас потреблять. Ждем. Воу, пиково 70 мегабит. Но это все фигня. Сейчас будем вычислять, сколько ему необходимо нормально для воспроизведения. 21 мегабит, то, что я вижу. 21 в среднем. Видите, у нас ровный график, потом падение 13. Сейчас вычислим среднюю и поставим ему среднюю. 28, 21. 21 мегабит, можно 21 мегабит смело ставить и смотреть, что у нас получится. Но опять же, данная скорость будет зависеть от того потока, который выдает ваш провайдер. Мы тестируем это все на определенных плейлистах, которые нам необходимы, но у нас есть там непережатые каналы. Смотрим после ограничения в 21 мегабит. Будут ли у нас затыки в 4К или нет. Пожалуйста, 21 мегабит у нас идет абсолютно отлично, то есть у нас до сих пор там с буфером работает, поэтому можно даже помешать. Понижать, у нас там появилась там цифра в 15, 15,9, это 4К Евроспорт, 14-15. Окей, давайте понизимся до 15. И 15 мы ушли сначала в буфер, нет, 15 это уже буфер. То есть смело ставим 21 мегабит для комфортного воспроизведения. 21 Mbps это то, что мы получили опытным путем. Ну что, ребят, мы сейчас с вами вывели занятную взаимосвязь. Ну, как бы она всем понятна, что чем выше скорость, тем лучше проигрывание. Но мы с вами получили следующие цифры, что для комфортного воспроизведения YouTube, допустим, 4К, минимального 4К без HDR нам необходимо 17 мегабит в секунду, это для 60 FPS. Для 4К идеальной скорости без HDR 45 мегабит. 4К с HDR идеальная скорость 60, минимальная 32 мегабита. Ну и потом пошло уже на понижение. У нас получается, вот мы чуть приблизим.
1080p с HDR 15, идеальная минимальная 8 и тоже опять же на понижение 10,4 без HDR режима в 1080 и YouTube WAV-C 10 мегабит. По торрентам онлайн. Приблизительная формула. Почему приблизительно? Потому что вот битрейт каждого фильма вычислить просто нереально пиковый и минимальный. То есть либо вам необходимо смотреть и строить график для всего фильма и выяснять, какой пиковый и какой минимальный. Но при использовании технологии TorServe плюс Vimeo наша скорость идеальная. Это битрейт фильма умноженная на 2,3. Как пример мы привели Аватар на 100 гигабайт на 86 Mbps. Идеальная скорость 200 мегабит, минимальная 150. То же самое нам показал Gemini, что идеальная скорость 200, минимальная 150 на 88 гигабайт с битрейтом 97 мегабит. И то же самое у нас получилось с маленькими торрентами. Мы получили минимальную 18, у нас здесь перепутано. Идеальная 30 мегабит. Стримы типа Megugo это минимально 5 мегабит, максимально 20. И IPTV, то что мы замерили, оригинальные каналы 50 FPS это 6 мегабит. Хотя тоже у меня берут сомнения. Почему? Потому что все зависит от вашего провайдера. Но в среднем это примерно 1,2 от битрейта. И IPTV 4K 21 Mbps мы замерили, но тоже 1,2 от битрейта потока. В целом, имеем, что имеем. Если у вас есть другой опыт, делитесь. Если вам нравится то, что мы делаем, ставим пальцы вверх. Если нет, пальцы вниз. Обязательно подписываемся. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.